сверхширокий камин Доминго. Длина 2,40, высота 53 сантиметра и толщина, либо глубина, другими словами, всего 30 сантиметров. На дверках имеются модные рейки фрезеровки. Дверки открываются от нажатия. Внутри довольно много места. С той стороны точно так же. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Покупатель прислал нам на производство с деком такую вот пластиковую рейку и попросил максимально подобрать похожий цвет. Ну, я считаю, что у нас получилось. Мы назвали этот дуб табак. Сам я курить бросил давным-давно, но название уж больно красивое и цвет красивый. А вы, кстати, можете заказать абсолютно любой цвет от любого камина на нашем сайте, а также можете прислать фотографию вашей мебели, либо прислать нам на производство что-то от вашей мебели. Замечательно, поразительно, гениально. Установлен максимально большой очаг FreeSpace 60 дюймов, один из наших любимых очагов. В комплекте вот такой пульт, можно регулировать яркость, можно регулировать цвет пламени, зеленоватый, синеватый, обычный красно-желтый, можно регулировать скорость пламени, быстро горит, медленно горит, релакс, и кнопкой со звуком можно включить потрескивание дров. Очень неплохой звук, действительно можно послушать, порелаксировать. И, конечно же, у данного камина есть функция обогрева. При желании можно задать нужную температуру, и камин будет автоматически поддерживать заданную температуру. Тепло ли тебе, девица? Да ты что, старый? Очумел, что ли? Видишь, у меня руки и ноги замерзли. Не забудьте поставить лайк, не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень сильно любим. А еще подписчикам делаем шикарные скидки. Да ладно, да ладно! Если вам понравился данный камин в данном цвете, нажимаете кнопку «Купить», и скоро он окажется у вас дома. Если хотите любой другой цвет, любой другой размер и прочие ваши пожелания, как обычно, внизу видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Alo, qo'shimcha 62 ni bering. Baraka, beni xotinim. Anton Semyonovich Pokni chaqirib bersangiz. Все мы с вами обсудим и сделаем все, как вам надо. Спасибо за просмотр. Ждем ваши лайки, подписки, комментарии. Ждем ваши заказы, интересные проекты. Всего вам бодрого!